Здравствуйте. Эта трехсторонняя квартира расположена на 5-м этаже. Всего здесь 6 этажей. Отличный парадный вход с кессонами на потолке и новым лифтом. В квартире функциональная планировка. 6 комнат. Перепланировка узаконена. Просторная кухня-гостиная, 4 санузла и хозяйственный блок. 3 камина и 3 балкона. По моему мнению, это лучшая локация Петроградской стороны. Большие окна наполняют квартиру светом и воздухом. Рядом располагается Александровский парк, набережная Невы, Петропавловская крепость, метро Горьковская. У нас один взрослый собственник, квартира без обременений.